Есть. Есть, ребята. Есть. Есть, ребята. Здесь он лежал. Ну что, ребята, всем привет. Ну что, выбрался сегодня на охоту. Выпал у нас снег. Но толку от него мало, конечно. Все хрустит, трещит. Подмерзло немножко. Вот даже по рапсу иду. Все трещит так, что невозможно. Я тут выбрал дорожку, по которой трактора ходят, когда сеют. И удалось относительно тихонько подойти к зайцу. Поднялся, в принципе, он недалеко. Ну, вот наш зайчик. Стрелял, ребята, троечкой, как обычно. А, нет, двойка. Я сегодня поставил первым патроном двойку, потому что тропа очень такая хрустящая, все хрустит, поэтому поставил двоечку. Ну и сужение 0,25, в принципе, как и стояло. Патроны самокрут. Вот. Вот наш зайчишка. Посмотрим, что у нас тут зайчик. Ну, ребята, хороший крупный русак матерый. Сейчас мы спустим мочу. Отлично. Отлично. Есть.
это да. Вот это да. Вот это да. Привет, ребята. Сегодня воскресенье. Вчера был на охоте, взял зайчика. Ну, сегодня вот выбрался. Честно говоря, я не ожидал вот здесь поднять зайца. Обычно вот в таких больших островах он ложится, все-таки старается в кусты залезть. А тут, ну, сами видели, я, честно говоря, даже... Где он? А, вот его лёжка, ребята. Вот лёжечка. Я не ожидал, честно говоря, что он тут подымется. Похоже, небольшой, наверное, зайчишка совсем. Ну вот, ребята, зайчик наш. В принципе, не, нормально. Вот, ребята, зайчик наш. Ну, вполне себе. Ну, похоже, это охота сигаретка. Ну, стрелял, ребята, двоечкой. Сужение 0,25. Я ничего не менял. Ну что, ребята, с полем. Вчера удачно и сегодня удачно. Так что я доволен с полем.
Забил. Отлично. Ну что, ребят, второго взял. Ну, сами все видели. Поднялся, вот тут такая травка на краю этого кустарника. Поднялся, в принципе, недалеко. Первым я его зацепил, ну и потом добил, потому что он что-то там пытался еще убегать, пришлось достреливать. Вот такой хороший матерый русак. Стрелял, опять же, ребята, двойка. Сужение, я уже говорил, 0,25. Так что с полем, ребята, второй зайчик есть. Ну что, ребята, заканчиваю я на сегодня охоту. Вот наша добыча. Два зайчика, один хороший, матерый такой, ну а второй сигалетка поменьше чуть-чуть. Неплохо сегодня все сложилось. Сегодня у нас чуть-чуть потеплело, и тропа стала более мягкая, не так хрустит, и зайцы подпускали нормально, то есть поднимались достаточно близко. Ну вот. Так что, ну что, ребята, с полем я доволен, охота сегодня удалась, отлично. 2 штучек взял. Ну все, ребята, спасибо, кто смотрит канал, подписывайтесь. Буду охотиться дальше, пробовать, что-то будет получаться. Хотя одному, конечно, тяжеловато. Многие места я просто физически один ничего не могу там сделать. Если остров более-менее такой большой, да даже небольшая болотина, если, ну что, я с одной стороны, заяц может подняться с другой. Многие места я просто обхожу стороной, потому что, ну, там без толку, один ничего-то там не сделаешь. Сегодня как бы повезло, что зайчики лежали на краю вот островов в траве. Ну, еще, видите, снега у нас практически нету. Тут вчера немножко посыпало, и он практически растаял. Потому что когда ляжет снег, конечно, всю эту траву обложит снегом, и зайцы поменяют, конечно, места лежек, начнут лезть внутрь островов. И там уже мне в одиночку, конечно, совсем будет сложно. Ну ничего, будем пробовать. Ну все, ребята, счастливо всем. Спасибо, кто смотрит канал.